летят, летят, летят. Сейчас репетиция парада 7 мая 2019 года. Вот там летит самолет, который не очень вот летят самолеты. Буду снимать не крупным планом, чтобы не терять из вида. Вот они летят. Вот и там летят. Самолеты летят на Красную площадь. Сегодня 7 мая 2019 года. Над Красной площадью генеральная репетиция. Вот там летят самолеты над Москвой. Репетиция парада. Вот они летели. Вот. Боюсь снимать ближе, теряю из вида. Вот там далеко летят. Вот так. Над крышей. И там летит какая-то облачность сегодня. Вот они летят. Быстро, быстро. Вот так. И все? Нет. Писали более 70 единиц. Полетит в небе. Вот там. Как-то быстро. А вот там еще летят. Не все вижу. На разной высоте летят. Вот еще летят. Да. Еще летят. Вот там летят самолеты. Стрижи. Наверное, стрижи. Они завершают. Нет, еще вот там высоко. Высоко и далеко. Летят самолеты. Вот так. Да, это, наверное, уже все. Воздушная часть парада будет состоять из этих самолетов над Красной площадью 9 мая. А сегодня 7 мая 2019 года. Смотрела пролет наших самолетов. Видела вертолеты далеко-далеко. Вот так. Ну хорошо, что запечатлела. Не всегда удается. Погода сегодня замечательная.
Все, полетели. Заодно сниму наш двор. Погоду нашу. Так выглядит Селигер-Сити. Уже возведенный. Там виднеется кран. Строится дом Репин. Вот точно такой же. Как Рембрандт. Вот такой двор у нас. Шерусские березки. Дерево красивое, которым я любуюсь. Уже который год. Двор с другой стороны. Вид вдаль. Да. Только что пролетели самолеты и вертолеты на репетицию парада на 74-ю годовщину со дня окончания Великой Отечественной войны. Вот такую погоду. Замечательно. Жарко сегодня. Сейчас 11, начало 12. Ах. Рада, что увидела. Запечатлела.